Витаминный салат. Смотрите на моем канале. Сейчас я покажу поближе его. Вот состоит из капусты, огурцов, свежей капусты, огурцов, болгарского перца, свежей тыквы, зеленого лука, петрушкой мы украсили. Вот такой крымский лучок, не всем подходит, значит, с краю кладем. И любой зеленью, в данном случае зелень петрушки. Полили соком лимона, солить не надо. Смотрите на моем канале подробный рецепт.